Здравствуйте, дорогие друзья! Идем на рыбалочку. Долго не снимали видео, потому что не была погода. Дождь был. Мы хотели в лес еще сходить, да? Скоро сходим в лес еще в конце после дождя. Придем на речку снимем. Пришли мы на речку. Река Студна. Город Васильков. Хоть речка. 20 какой-то. В общем, 23 число. Да, так. На язычке будем ловить. Надежда, да, короб. Короб, карась. Так, покажем. Язычок. Да, видно, не видно. Все, сейчас разложимся, будем дальше снимать. Да. Ну ладно, сейчас будем разлаживаться, покажем. Вот, ловить будем на этом месте. Погодка. Да, погода вообще не алё. Вот, сделали первый заброс. Лиля пытается сделать. Сейчас покажем, на что ловить будем. Ловить будем сегодня на червяка. На опарыша. Вон там батон есть. На батон ловим. Ловим вместе с кумой Юлей. Юля, скажи привет. На них встают. А наши удочки. Поплавочки у Лили. Кума там забросила. Ну, в общем, будем забрасывать спиннинги. Посмотрим. Получится. Снимем еще. Все хорошо. Так, вот река Орлы. Вот замечательный дождь. Все-таки. Думали, будет хорошая погода, а погода.
собираемся понемногу домой. Тянем спинку. Кто-то собирает уже удочки. Даже все на месте, да? Клёвая, нет? Труба просто. Идем домой. Без улова. Ну иди. Ну вот, идем домой без улова. Ничего не клевало. Даже поклевок не было. На улице мерзость, холодно. Дождь все-таки. А на сегодня не передавали дождя. Вышли. Кстати, сегодня 26 число. 26 сентября. 2016 года. Было очень мягко. О, нет. Замерзли. Сидели где-то мы часа 3, наверное. Без поклевок, здесь ничего. Вот идем домой. До следующих встреч, до следующих видео. Всем пока-пока. Пока.